на канале Васки. Сегодня буду делать большого лизуна. И мы потом его разделим и хотим сделать много маленьких. Нам всего надо сделать 50 штук. Мы будем делать флаффи слайм, но без клея ПВА. То есть мы просто возьмем прозрачный и добавим туда пену. Так, давайте. Вот у нас целая упаковка из 10 штук. Мы сейчас все это туда добавим. Вторая. Четвертая. Так, мы добавили здесь клей, теперь нам нужно добавить туда пену. Давай посмотрим, что здесь будет. Ой. Все, дальше. Теперь мы будем перемешивать. Красить мы его будем, когда уже разделим. Мне кажется, на 3 части можно разделить и потом его окрасим. Так, теперь мы начинаем его загущать. Так, Загущать его. мы добавляем жидкость для линз и раствор. Да? И раствор соли. Она начинает густеть сразу же. Мы хотим покрасить светло-синим, вот таким пудровым цветом, только синим. Еще хотим сделать такой розовенький у нас красивый. И бирюзовый, ближе к мятному, вот такой. И вот такой вот бирюзовый. Сейчас покажу, как он. Вот. Они очень мягкие. Нужно выждать, сейчас кубок сворачивается постепенно. Вымешивать наш лизун в руках, потому что он как бы уже загустел, но он чуть-чуть не в руках. И то, видите, уже чуть-чуть. Его надо просто вымешать, чтобы вот такую консистенцию не так растекался. И... Потому что если мы начинаем еще добавлять загустителей, он станет очень жестким. Вот и так у нас такой уже, знаете, очень руки, потому что мы туда добавили много загустителей, поэтому больше не надо. Потом уже, когда будем окрашивать, мы перед этим туда добавим крем. Крем должен быть жидкий. Это не обязательно, может лосьон, молочко красивое. Ну все, ребят, смотрите, он уже загустел. Можно еще чуть-чуть добавить соли, именно в руки, чтобы... Так, не вываливаем больше, и там будем уже... Или... Да, практически. Чуть-чуть. Подожди, теперь волосочка. Так, теперь мы добавим сюда крем. Добавим крем. Так, мы добавим сюда крем. Сейчас я его буду вмешивать уже с кремом. Сейчас мой любимый момент. Кстати, этот лизун у нас становился быстрее, чем другие, потому что другие у нас очень долго, вот они липли, то еще что-то. Получилось, Знаешь, сейчас лопнет, дырочка появляется. Еще на него кондиционер дует, он просто так болтается. Лопается.
сейчас. Так, теперь мы будем делить его на 3 части и красить. Мы хотим покрасить первый такой мягкий цвет, второй розовый, малиновый, а третий нежно-голубой. Так, ну так они вот розовые, да, вроде? Так, давай вот каждый по 2 возьмет, а одну отложим пока что. Угу. Я буду синий. А я тогда сделаю еще вот это. Это малиновый краситель, мы будем делать сейчас розовый. Я хочу такой яркий, светлый. Я закончила свой первый рисунок, остался еще один. У меня получился вот такой вот нежно-розовый. Я могла бы еще добавить, чтобы был ярче, но я хочу именно нежный цвет. Так, я его откладываю, сейчас я буду делать мятный цвет. Для него мне понадобится такая бирюзовая краска, ну, такая ближе к зеленому, и голубой краситель. Это как пена, только это. Все равно надо больше, потому что мне не нравится. Сейчас это не должно хватить. Они так красиво смотрят, как сахарная вата. Сможешь ходить без кошерки? Кажется, ближе к голубому, больше силы. Нужно ярче. Итак, мы сейчас уже сделали со слаймом, они готовы, мы их покрасили. И теперь нам надо разложить их по баночкам. В баночку много силы класть нельзя, потому что она может вздуться и открыться, и тогда разум вылиться. И запачкать все, что находится рядом. Какой цвет вам больше нравится? Вот этот вот, он мне более яркий, туда еще добавим. Вот такой нежный. Или вот такой вот цвет, почти белый. Он не почти белый, он просто очень нежный. Почти синий. Чуть какой вам больше нравится? Мне такой. Один? Два. Все, я уже пробила собаку. Давайте. Теперь у нас это может отправляться в нашу коллекцию. Сколько мы сделали? Не скажем больше. Нам надо было 50, года мы сделали 60. Нет, меньше, конечно. Может, 1000. Вот.
Давайте посчитаем.